Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на апрель 2020 года для стрельцов. Посмотрим, что ждет стрельцов в этом месяце. Основные энергии. Карта справедливость, старший аркан. 3 карты на отношения. Так, 3 карты на работу. 2 там, да, сразу. 2 карты на финансы. Итак, основная карта этого месяца – старший аркан справедливость. Карта говорит о том, что в этом месяце вы будете получать результаты того, что было раньше. Что вы вложили в партнерство, что вы вложили в работу, в деятельность, что вы вложили в семью. В общем, все абсолютно будет возвращаться в этом месяце стрельцам. И карта говорит о том, что все будет по справедливости абсолютно. И если, допустим, что-то происходит, что нам не нравится, это значит, мы где-то себя обманываем. Нужно как-то разобрать тогда эту ситуацию и проанализировать. Может быть, нам действительно жизнь дает понять что-то важное. Кроме того, здесь могут быть какие-то суды, здесь могут быть какие-то, может быть, консультации, трансляции, может быть, у кого-то тут прямые эфиры, да, очень важное, может быть, обучение, которое повлияет на ваше будущее. Кроме того, здесь могут быть какие-то вопросы, связанные с финансами, может быть, финансы вашего партнера. Также карта говорит о том, что, может быть, либо мы сами будем кого-то судить, осуждать, либо нас будет кто-то осуждать в этом месяце, и нам будет как-то очень некомфортно от этого. То есть это будет, видимо, очень какой-то значимый для нас человек, и мы прям очень как-то это воспримем так остро. Но в любом случае, вот карта говорит о том, что важно соблюдать договоренности. Если мы что-то обещали, нужно обязательно выполнить. Если что-то приходит в нашу жизнь, значит, мы это вызвали своими прошлыми поступками. И, в общем, все время вот нужно вот эти весы использовать в своем воображении. Да, если что-то приходит, нужно понимать, что это не просто так. Или если что-то уходит, это то же самое, да, это значит как-то необходимо или заслуженно. Эта карта также связана еще и с какими-то, может быть, партнерами издалека. Может быть, у кого-то были раньше партнеры, может быть, в других странах, в других государствах, либо просто далеко. И вот здесь будут либо новые договоренности какие-то заключены, либо нужно будет что-то менять в этих договоренностях, либо вот исполнять обязательства, которые на себя были раньше взяты, на вас были раньше возложены. Итак, для тех стрельцов, которые в поиске пары у нас, да, по отношениям посмотрим, 5 жезлов выпадает. Карта говорит о том, что может быть какая-то сложная ситуация у вас в отношениях. 5 жезлов, она у нас астрологически связана с Сатурном во Льве, да? Когда мы хотим себя как-то показать, проявить, но либо у нас это не получается так хорошо, как мы хотели бы, да, то есть мы, может быть, наоборот, портим как-то о себе впечатление, либо у нас вообще нет возможности как-то себя проявить, показать, и как будто бы рядом с нами есть там наши друзья, подруги, которые как-то ярче нас, которые нас, ну, как бы затмевают, забивают, да, и у нас нет возможности, допустим, общаться с теми людьми, с которыми нам хотелось. То есть какие-то вот все-таки ограничения здесь есть в новых знакомствах. Ну и кроме того, это же у нас
Сатурн, да, здесь все-таки может быть вот ограничение как раз связанное с обстановкой в стране, потому что Сатурн, она планета такая вот именно власти. Может быть, из-за того, что нет возможности, допустим, там, выходить на улицу, ну, столько, сколько нужно общаться с другими людьми, да, вот из-за этого, может быть, вот эта личная сфера страдает. Но здесь в любом случае есть возможность общаться в группах, да, общаться с помощью интернета, с помощью обучения какого-то. Ну, в любом случае здесь скучно не будет. Для тех стрельцов, кто в паре, двойка мечей выпадает, карта говорит о том, что, скорее всего, у вас будут какие-то спорные вопросы в этом месяце, и будет очень сложно сделать какой-то выбор в пользу чего-то одного. Или, может быть, вы оба как-то будете стоять на своей какой-то позиции и не можете договориться. Это может быть какой-то прошлый опыт, какие-то обиды. Это может быть вы как-то не можете договориться о друзьях. Допустим, супругу не устраивают друзья ее мужа, да, и она об этом говорит, а он никак не может этот вопрос решить. И вот из-за этого тоже может быть проблема. Также эта карта еще связана с какими-то документами. Может быть, нет возможности что-то переоформить, или прописку, или еще какой-то документ важный. И вот вы можете вдвоем даже этим заниматься. Какое-то торможение здесь может быть. Кроме того, здесь у нас еще какие-то могут быть неясные ситуации, связанные с поездками. Допустим, вы раньше куда-то собирались, у вас было намерение такое, а сейчас может не получаться. Либо непонятно, когда вообще получится, либо вообще отказ будет. Также это, кстати, не очень далекие даже поездки, и то они как-то могут здесь срываться. Также карта связана с средствами связи, да, вот, может быть, не получится купить то, что вы хотели, ну, допустим, телефон, компьютер или еще что-то такое. Либо не время их вообще покупать сейчас, потому что вот может быть какая-то, ну, что-то такое вы не увидите при покупке, да, и потом вот будете жалеть, что вообще это приобрели. Что еще здесь может быть? Может быть конфликт интересов, когда вы не можете со своим супругом договориться о каких-то прошлых событиях. Может быть, вмешиваются какие-то люди из семьи мужа или семьи жены, и вы вот никак не можете договориться, никак не можете понять, как вам лучше действовать, и вот такая вот зависшая ситуация у вас может целый месяц продолжаться. Вот вообще карта рекомендует либо вообще этот вопрос не решать, вот острый такой, да, который назрел, либо, если вот обязательно нужно решить, то просто хотя бы какое-то решение принять общее, чтобы вас оно хоть как-то устраивало, а дальше уже ситуация сама разрешится, потому что здесь у нас Луна убывающая, то есть скоро уже ситуация разрешится сама. Даже если ее не решать, все равно она разрешится самостоятельно, и где-то, может быть, здесь 2 недели уйдет на то, что, ну, на то, чтобы все разрешилось. Для тех, кто в ссоре, выпадает 6 пентаклей. Карта говорит о том, что, скорее всего, здесь может быть какой-то даже треугольник любовный, да, может быть, ссора как раз произошла из-за того, что была ревность у одного из партнеров, может быть, это не было такого повода, да, но партнер мог подумать, что это так. И вот сейчас нужно объясниться, нужно показать ситуацию такой, какая она была на самом деле. И здесь у вас, в принципе, есть такой выбор. Вы можете продолжать отношения с этим человеком, а можете и отказаться от них. Посмотрите, они действительно вот ценны для вас, а вас он ценит, этот человек, с которым вы сейчас в ссоре. И, может быть, от того, какое вы примете решение, какой ответ себе дадите,
вы уже будете думать, нужны эти отношения, продолжать их или нет. То есть, в принципе, вот именно от самих стрельцов будет в этом месте зависеть, захотят они эти отношения продолжать и нет, захотят они мириться, захотят они восстанавливать вот эту связь. Или, может быть, все-таки они примут решение, что это не нужно, что здесь ценности в этих отношениях нет. А для работы карты посмотрим, что ждет тех, кто ищет работу. Выпадает карта «Мир». Замечательная карта вот выхода, наконец, из какого-то замкнутого круга. Когда вы, может быть, долгое время искали то, что вам необходимо, и вот в апреле как раз у вас такая возможность будет. У вас, наконец-то, будут развязаны руки, будет возможность предложена вот именно такая, которая вам нужна. Может быть, даже неожиданно будет предложение лучше, чем вы ожидали. Ну, просто замечательная карта, которая говорит о том, что ограничения для вас заканчиваются в апреле, и у вас есть возможность вот получить то, чего вы достойны. Кстати, здесь может быть даже и какой-то переход, либо на новую работу в плане профессии, или, может быть, это новая должность более высокая, или, может быть, это даже работа в другом городе. Ну, какие-то хорошие тут большие перемены, и вы их заслужили. А для тех, кто работает стабильно, паж жезлов выпадает. Карта говорит о том, что у вас, скорее всего, будет какое-то новое занятие, новое дело, будет, может быть, обучение или практика какая-то вот после обучения. Но в любом случае в этом месяце вы чему-то новому учитесь, именно на практике учитесь, расширяете свои возможности. Может, появляются новые клиенты, может быть, появляется новый проект. Но вы знаете, что у вас есть возможность в этом месяце себя проявить с самой лучшей стороны. То есть показать все свои самые лучшие качества и способности. Это будет оценено обязательно и для ваших дальнейших планов очень важно. Если будут предлагать повышение, даже если вы сомневаетесь, справитесь или нет, нужно соглашаться, у вас обязательно найдутся помощники для того, чтобы вот у вас все разрешилось здесь благополучно. Для тех, у кого свое дело, колесница выпадает, старший аркан. Замечательная карта для тех, кто занят своим делом. Здесь, если были какие-то сложности в бизнесе, вы найдете выход из ситуации, причем очень быстро. Выход, который заставит вас продвинуться на более высокий уровень. Здесь вот просто такое замечательное решение проблемы. Может быть, даже вы будете работать и из дома, да, на дому. Может быть, наоборот, вы где-то были и вернетесь домой, будете работать. Но в любом случае у вас здесь хорошие такие возможности для карьеры. Может быть, даже, знаете, что-то будет связано с новым партнерством. Может быть, новый партнер появится, очень такой мощный, значимый человек, который вам поможет как бы вывести ваше дело на новый уровень. По этой карте очень хорошие деньги приходят, но они не сразу, они через какое-то время. То есть сначала вы просто вот найдете выход из положения, который вас устроит, который выведет вас на новый уровень. И этот вот поступок ваш, он будет вызывать вот такое всеобщее уважение, привлечет к вам внимание. Для тех, кто денежки, посмотрим, для тех, кто работает, выпадает семерка кубков. Карта говорит о том, что, скорее всего, вот те, ну, как бы те деньги, на которые вы рассчитывали, вы не получите в этом месяце. Либо вам будет хотеться как-то дополнительно себе заработать в обход, может быть, закона, да, вот это очень опасно, потому что впоследствии это может проявиться. То есть об этом узнает, допустим, руководство или еще как-то это проявится, да, то есть это вот может вам боком выйти. Если хотите, вы можете искать просто дополнительные источники дохода уже кроме вот вашей профессии, да, может быть, заниматься тем, чем любите, как-то свое хобби
ну, как бы заставить свое хобби работать на вас, то есть получать за него денежки. Вот это можно, тогда для вас это хорошо, но только не в обход закона и только вот как бы в плане вашей деятельности, да, вот именно на вашей работе, в вашей организации ничем таким противозаконным не заниматься. Можете попасть в зависимость, за вас, ну, с вас могут потребовать там и штраф, и все что угодно. А теперь для тех, кто своим делом занят, девятка мечей в финансах говорит о том, что вы очень переживаете за свои деньги. Может быть, многие ваши дела, ну, как бы сорвались сделки, да, может быть, вы недополучили очень много прибыли, которую планировали получить, и очень по этому поводу переживаете. И, может быть, вот в апреле будет сложно у вас с финансами, но девятка – это окончание цикла, то есть сейчас уже будет получен результат, тем более вот вы выход находите, да, и деньги хотя бы там в ближайшее время, они будут. И, в принципе, вот то, что вы такой опыт отрицательный получили, оно вам все равно будет на благо. То есть вы в следующий раз просто не допустите уже таких ошибок. Кроме того, у нас здесь вот эта девятка мечей, она связана с интеллектуальной деятельностью, да, то есть, кстати, и с интернетом тоже. Может быть, вам нужно будет перестраивать свою работу, чтобы какая-то часть деятельности была завязана вот именно на интернет, для того, чтобы вы не теряли деньги, когда вот какая-то критическая ситуация происходит. Давайте посмотрим, что вы еще не знаете, что вы узнать можете в этом месяце, что может вам помочь. Это совет. Итак, смотрите, вы сейчас связаны какими-то обстоятельствами, обязательствами, и вам кажется, что это вам мешает, вам кажется, что вы могли бы, ну, как бы совершенно по-другому построить там свою жизнь, свои финансы. В общем, у вас такое ощущение, что вы жертва обстоятельств, и вы бы сейчас сделали гораздо лучше, гораздо больше, чем то, что получается. Но карты говорят о том, что вот эти вот как раз обстоятельства, которые вы ругаете, они вас и сдерживают от дальнейших проблем, от краха. Вот посмотрите, здесь на картинке показано, что дорожка заканчивается, да, и такой обрыв, там нет вообще дороги. И если бы не вот эти сложности, не вот этот кризис, вы, скорее всего, вот так бы и попали вот в эту пропасть, в эту проблему. И вот этот кризис, он вроде бы вас раздражает, но он вас сдерживает от этих шагов, то есть заставляет перестроиться, заставляет подумать о собственной безопасности, о будущем и так далее. То есть вам все здесь на пользу. И вот это вы узнаете, скорее всего, в апреле. Совет для стрельцов на месяц. Здесь карта говорит о том, что нужно учитывать не только свои какие-то желания и стремления, нужно учитывать и то, что происходит в мире, в жизни. И когда вы вот в потоке, когда вы как бы подстраиваетесь под эти общие тенденции, вы можете выиграть. Вы как раз можете попасть в поток. И вот эта карта как раз говорит о том, что вы можете очень даже высоко подняться благодаря вот тому, что происходит. Так что вот нужно использовать то, что есть, на благо, как бы это ни казалось там сложно, трудно, невозможно, это возможно для вас. Тем более для вас как будто бы это специально и создано вам на благо. Дорогие стрельцы, желаю, чтобы этот месяц прошел самым замечательным образом. Используйте все возможности, которые к вам приходят. Решайте все свои проблемы только самым лучшим образом себе на благо. Всего вам доброго. До новых встреч.